испанцы заложили в устье Ла Платы город, он был пышно наименован Сан-Филиппо дель Пуэрте де Монтевидео, город Святого Филиппа при заливе Монтевидео. Прошло 2,5 века, и многоэтажный гигант поднялся на Атлантическом берегу. От былого же названия уцелело лишь одно слово. Монтевидео. Крупнейший город, самый маленький из южноамериканских республик. Говорят, что Уругвай – это прежде всего Монтевидео, столица. Она вобрала в себя величие, красоту и культуру всей страны. Как всюду в Южной Америке, тут много памятников, чуть ли не на каждой площади. В Монтевидео любят праздники, шествия, военные парады с их театральной зрелищностью, яркостью костюмов и медью оркестров. Футбол – национальная страсть. На столичном стадионе Сентенарио круглый год играют. Не всегда, правда, интересно. Не всегда полны и трибуны, как у нас. В этой стране принято дарить новорожденным мальчикам кожаные мячи на будущее. Все они мечтают стать Гаринчи, Пеле, Эйсебио. Трудно гадать. На флаге Уругвая золотится солнце. Что ж, это действительно солнечная страна. Далекая страна за тропиком Козерога.